Здравствуйте, я Артур Бязров, ведущий программы «Неудобная студия». Мы собираемся здесь и обсуждаем наиболее важные проблемы Осетии. Сегодня мы будем говорить о преимуществах и рисках перехода от традиционного общества к современному. Итак, у нас в гостях Хаджимурат Харумович Гацалов, председатель Духовного управления мусульман РСО Алания, муфтий. Зар Умарович Цураев, доктор философских наук, профессор, доцент кафедры философии и общественных наук СОГУ. Владимир Борисович Хатагов, директор Кавказского института современной идеологии, врач, журналист. Хаджимурат Харумович, наверное, с вас начнем наш разговор. Как бы вы охарактеризовали наше общество? Оно современное, переходное, традиционное? Может быть, какие-то другие характеристики? Я понял вас. Мы живем в очень сложное, переломное время, когда меняются системы политические, когда меняется тот устойчивый, привычный, традиционный для нас уклад жизни. И, наверное, каждый человек задумывается, куда мы идем, тем ли путем мы идем, и обращается вот к тем вопросам, которые вы задали. Я тоже, естественно, на эту тему задумываюсь и пришел к мысли, что вот те термины и определения, которыми мы сегодня оперируем, которых вы назвали, они, наверное, не совсем подходят к нашей сегодняшней ситуации. Наверное, скорее всего, они устарели, потому что они для той ситуации, в которой мы живем, расплывчаты. Очень трудно определить. Абстрактные. Абсолютно, я с вами согласен, абстрактно. Очень трудно определить, какое это время, как определить вот то время, в котором мы живем. Как определить традиционное время, которое прошло уже до нас. Что мы имеем в виду под традициями, под традиционными ценностями. Какие сегодня мы имеем ценности, есть ли они у нас? Это очень серьезные вопросы, глубинные. Я думаю, что это вопрос вообще к философам, с ныне живущим. Определить термины, которые мы можем оперировать. Определить язык. Определить язык, алгоритм, как мы можем анализировать и рассуждать, чтобы, дабы нам выбрать вот тот путь, которым мы должны пойти. Вот я думаю, это сегодня самое главное. И тогда мы поймем, какие ценности, что за ценности. Тогда мы, наверное, поймем критерии этих ценностей, как к ним относиться и как определять. В чем ценность того или иного обычая, обряда, мировоззрения или склада ума, или еще, любого термина, который мы определяем свое повествование. Я считаю, это очень серьезно для сегодняшнего дня. Я недавно это понял, потому что, говоря о традиции, что мы подразумеваем? Каждый человек подразумевает разное. Каждый человек абсолютно. Говоря о мире или обществе сегодня индустриальном или постиндустриальном, чем оно отличается от индустриального? Самой цивилизацией, технологиями. Мы же, когда говорим, часть людей вкладывает понятие именно технологии, именно тот уют, именно комфорт, которого мы сегодня достигаем, и той техники, которая сегодня вокруг нас. А где человек, мы же о человеке говорим. А где его душа, а где его морально-нравственная догматика, а как здесь быть? Я считаю, что мораль, она вообще не должна меняться. Она одна на все времена для всех народов. И вот все остальное надо поставить под мораль. И определяя эти термины, надо исходить из этого. Тогда мы поймем, как нам жить в этом мире сегодня, как нам жить завтра, что для нас главнее в этой жизни. Материальные блага или суть человеческой души. Материальные блага, комфорт или то, как мы думаем, как мы относимся друг к другу и как мы растим наши последующие поколения. Сегодня вот я прочитал, есть такое, недавно я прочитал, третий раз уже, индивидуалистическое общество, да? Оно вообще разрушает понятия, наши понятия о традиционном обществе, о традиционной морали или то, что мы в эту традицию вкладываем. Но мы об этом еще тоже поговорим. Хаджимурат Харумович, какие есть издержки у современного общества, в частности, вот то, о чем вы говорите, индивидуализм. Вернемся к этому вопросу. Заур Умарович, как бы вы охарактеризовали наше общество? В каком обществе мы живем и трудимся? Ну, я согласен с нашим муфтием, потому что на самом деле сегодня очень трудно определить, хотя определений множество. Говорят о информационном обществе, говорят о технотронном обществе. Но, знаете, легко по полочкам вроде разложить что-то, но труднее всего на самом деле понять. Ведь когда мы что-то пытаемся посчитать, разложить,
мы немножко упрощаем ситуацию. Мы как бы наклеиваем ярлычок. Вот вы говорите традиционное или переходное. Мы наклеиваем ярлычок, и нам кажется, что мы уже все поняли, если мы этот ярлычок наклеили. На самом деле не так все это просто. Мы даже, собственно говоря, не понимаем, а что же такое традиционное общество. Оно и само когда-то складывалось в результате определенных, может быть, даже революционных изменений, это общество. Потому что от дикости люди как-то шагнули к определенному варварскому состоянию, да, которое в науке называется первобытное общество там, и так далее. Вот. Короче говоря, сегодня такое, наверное, смешение всего и вся происходит. А касательно того, как живется человеку, наверное, никогда человеку легко не жилось. Наверное, с тех пор, как он ощутил себя человеком, с тех пор, как он обрел понимание, почувствовал силу своего разума, силу своей воли, наверное, вот с этого времени и все его смысложизненные проблемы, они выходят на первое место. И человек начинает задумываться, а что я есть в этом мире и к чему мне стремиться. Да? И вот когда мы говорим о переходное ли сегодня общество, да, мне представляется, что мы должны понять прежде всего, а куда мы, собственно говоря, переходим. Цель перехода. Не просто куда-то, да, перейти, устремиться там в неизвестное будущее. Как там, скажем, у Олдоса Хаксли о «Дивный новый мир», да, когда у него даже там эпиграфом звучит, дескать, люди всегда стремились к будущему, к каким-то утопиям, а не пора ли испугаться этих утопий, да? Что будет? Мы сегодня в таком информационном мире живем, что уже все настолько просвечивается, настолько все, какие-то душевные даже состояния человека невозможно скрыть. Вот. И, наверное, это очень сложно. Заур Умарович, ну если вот коротко говорить, можем ли мы назвать современное астинское общество традиционным? Или этот термин, он не раскрывает сущности нашего общества? Отчасти оно традиционное, оно несет на себе элементы традиции, которая складывалась на протяжении долгих, может быть, даже веков и даже тысячелетий. То есть элементы традиционного общества современная Осетия сохраняет. Но сказать, что оно является традиционным, это общество, в полном смысле этого слова, я думаю, это было Мы не бы... можем. Да, это было бы слишком. Владимир Борисович, вы как врач, как бы вы охарактеризовали наше общество? Мне сложно сразу среагировать, тем более, вообще-то, вопросы социологии освещались в какой-то мере, и действительно без понимания вот этих процессов социологии в обществе очень трудно говорить о медицине, о здоровье. Должен сразу отметить, что развитие технологических процессов очень серьезно меняет и сознание. И влияет на здоровье. Это принципиально и очень важно. А раз так, то действительно исподволь, потихонечку общество переходит к совершенно новому состоянию. И вот сегодняшнее традиционное общество, да, традиционное общество чисто политически, это нужно смотреть, что там какие-то гражданское общество существует, существует какая-то власть, это традиционное общество, существуют какие-то горизонтальные и вертикальные отношения в обществе. Это вот традиционное общество. Но сегодня Россия живет в уникальной какой-то системе. Будет это неудобная студия, поэтому я позволю сказать, что олигархия и какие-то проблемы, которые есть сегодня в руководстве России, значит, настолько высоко подняли влияние денег, что они существенно разрушили вот духовность. А это уже, в свою очередь, очень серьезно повлияло и на здоровье, и на развитие этноса. Правильно я вас понимаю, переход в другую формацию. Конечно, идет сказался на духовности вот общества. это постмодернити, информационное общество, о чем сказали предыдущие выступающие, оно существует, но оно не в позитиве. Вот приведу
Очень важные вещи. Да, если пример. можно, вот конкретно какие-то Дело примеры. в том, что Россия по здоровому образу жизни находится на 109-м месте. По здоровью находится где-то 50-е, 55-е, это в прошлые годы. Что самое интересное, вот приведу и цифры. На здравоохранение на каждого человека в Америке выделяется $9300. В Германии, в Японии выделяется $3700. Это 2 года назад. В Турции $500, в России около $900. Так вот, продолжительность жизни в Америке около 80 лет, в Турции тоже 80 лет, там $9300, там 500. В Японии 3700, 83, 84, сейчас побольше, говорит, 87. У нас 74, 73. Удивительное дело еще, за последние, с 2007 по 2017 год, количество выпиваемого алкоголя на каждого россиянина снизилось с 18 литров до 10. Продолжительность жизни, по данным Росстата, выросла на 7 лет. За этот период. За этот период наша республика, к сожалению, вот последние данные в интернете опубликовали, не знаю, кто автор, но серьезные люди, наверное, считали. Кстати, отмечу, что наша республика в этом перечне где-то 10-12 по здоровью. На первом месте Ингушетия, на втором месте Дагестан, на третьем По Московская. состоянию здоровья или по продолжительности жизни? По продолжительности жизни. А по здоровому образу жизни Ингушетия на первом месте, с десяток очень солидных регионов, кстати, там и христианские регионы, там в первой десятке. Но наши оказались в конце этого большого списка регионов Российской Федерации. Дело в том, что, и это очень очевидно, абсолютное большинство пищевой промышленности работает с какими-то очень допусками, припусками, потому что Роспотребнадзор не в состоянии серьезно контролировать вот эту химизацию, потом вот эти различные генно-модифицированные продукты. И это крайне серьезно влияет на здоровье людей. В прошлом году, я повторяюсь, и в этой студии этот разговор был, Роспотребнадзор изучал качество сливочных масел. Из 36 сортов сливочного масла 4 оказалось соответствующие ГОСТу. Остальные были, значит, разбавлены другими. Владимир Борисович, можно я спрошу у вас? Вот мы жили традиционным укладом еще 100 лет назад, наверное, да? Ну, по крайней мере, больше было традиционного уклада, чем сейчас. Конечно. Вот когда была выше продолжительность жизни? Есть ли такая информация? В переходном периоде у меня есть. Я в 1997 году готовил доклад для парламентских слушаний по демографической политике. В 1997-й Вот за 100 лет как изменилось состояние здоровья общества, продолжительность жизни? За 100 лет я вам прямо не скажу, но в 80-е годы продолжительность жизни была и демографический процесс, и естественное развитие этноса, особенно в Северной Осетии, было значительно лучше. В 1997 году резкое падение продолжительности жизни. Мужчины жили 58-59 лет. Сегодня мужчина живет 67 лет в Северной Осетии. Вот. В соседних регионах живет около 80 лет. 70-80, то есть приближается в Ингушетии, в Чечне, в Дагестане повыше продолжительность жизни. Это очевидный факт. И к ужасу своему должен заметить, что по заболеваемости, по смертности циррозом, панкреатитом мы опережаем все соседние регионы в разы. То есть неправильное питание. Питание, наши традиции, застолье, этикет наш, это весьма спорная идея о том, что можно молиться через застолье. И это я наверняка в каких-то публикациях об этом скажу. Это серьезно. Значит, те традиции, которые мы на сегодняшний Наши день традиции, имеем, которые сегодня у нас носить вред. бытуют, эти традиции, их нужно срочно пересматривать, потому что, как Агюст Конт сказал, это в середине позапрошлого столетия, в 1800-х годах, он сказал, что позитивная социология должна, позитивно все эти вещи должны быть просмотрены и должны меняться в соответствии с временем. Владимир Борисович, мы сейчас уйдем на рекламу и потом продолжим. Одинаковые прически, да?
Итак, мы переходим к следующему вопросу. Я бы хотел у вас спросить, какой вы видите идеальную модель нашего общества, остинского общества? Ну, остинское назовем его условно, потому что, понятно, речь идет об Осетии в целом. Живут разные народы, и остинский народ, и другие народы, разные культуры, религии. Вот как вы видите модель, идеальную модель нашего общества? Или, может быть, у нас какая-то уже сложилась идеальная модель, на ваш взгляд, Хаджимурат Харумович? Вот я сейчас подумал о том, что, например, лет 40-50 назад человек ездил на ГАЗ-69, на УАЗике. Это был высший пилотаж технический для нас. Сегодня этот же человек, потом ездил на «Жигулях», потом на «Волге». Сегодня он ездит на машине, вот, например, на «Камри», на «Мерседесе». Это громаднейший технологический прорыв, да? Это другая цивилизация технически, абсолютно другая цивилизация. Это уровень комфорта того же «Мерседеса». Во времена 69-го «ГАЗика» такой был самолет. Самолет таким не был, вернее. Человек же остался тем же человеком. Абсолютно тот же человек. Человек со дня своего сотворения не меняется. Он как был создан, так и есть. Вот меняется суть человека. И я вот сейчас думаю, что тот человек, который ездил на этом газончике, и который сегодня на «Мерседесе» ездит, он не поменялся, но суть его сознания поменялась однозначно. Его привычки, его устои поменялись однозначно. Его запросы поменялись однозначно. Если вот раньше была машина, помните, Ильфа и Петрова, не роскошь, а средство передвижения, и вот в индустриальные годы Советского Союза, особенно 70-е годы, у нас были везде машины, везде, трактора, механизмы, мы полностью комплектовались. И это была истинно, машина была средство передвижения. Сегодня машина опять роскошь. Это однозначно. Машина, она усложняется специально, чтобы она стала дороже. Это реклама, это необходимость рынка и третье, десятое. Но человек опять же тем же человеком остался. Как идет трансформация его мыслей, его натуры, вот проходя по этим ступеням в течение буквально 30-40 лет. Меняется? Меняется однозначно. Какая идеальная модель общества? Суть человека меняется, запросы меняются. Что единственно может сдерживать человека и быть стержнем его натуры, чтобы он был человеком? Это нравственность. Я считаю, что идеальное общество, где уровень нравственности всего общества, он довольно-таки высок, чтобы не было отдельных, как вот мы знаем, такие бывают какие-то преступления или выпады против общества, чтобы они не смели этого делать, потому что конструкция общества жестка в своей нравственной системе. Вот это идеальное общество. В этом обществе спокойно, комфортно будут жить люди разных национальностей, разных конфессий, разных взглядов на мироустройство. Совершенно разные люди. Но будут они жить исходя из своих нравственных устоев с уважением друг к другу. Я считаю, вот эта модель. Вот нам надо к этому стремиться, не к комфорту техническому, а вот... К нравственности. Именно вот критерий должен быть один. Тогда та поступь цивилизации, которая идет, она не разрушит систему человеческих отношений, эту нравственность. Вот если мы наблюдаем последние 30-40 лет, те войны, которые мы на нашей памяти с вами были, та же Югославия полностью. Югославия – мощнейшее государство, с мощнейшей системой сложившейся, с мироустройством, с уютом, с достатком, со всеми, с миром, с другими соседями. Взяли эту страну, разложили на атомы. Также сделали несколько очагов взрывоопасных, которые воевали 10-15 лет, погибли миллионы людей. Тот же Ирак, тот же Ливан, та же Ливия, та же Сирия. Это именно страны, которые составили своей нравственностью. У них эта конструкция была. И эта черная сила здесь очень глубоко идущий замысел, который сегодня называют глобализацией или еще каким-то термином мягким таким. Она разрушала именно нравственные устои. Для того, чтобы люди воевали, надо убрать их нравственность. Для того, чтобы они убивали друг друга, надо убрать их, понизить их нравственность. Надо привести его к скотскому, к животному состоянию. То есть правильно ли вас понимаю, Хаджимурат Харумович, недостаточно иметь только нравственное общество, нужно еще и отстоять его? Конечно, нравственность должна быть настолько сильна. Человек должен... Вот чем отличалось осетинское общество прошлых лет, прошлого столетия или 50 лет от сегодняшнего? Чем? Только тем, что была жесткая система порицания плохих вещей, безнравственных вещей. Не просто люди смотрели и потом в кулуарах о чем-то говорили. Нет, они подходили и запрещали это делать. Вплоть до изгнания из общества человека. И
столетия это общество сохранялось при всех катаклизмах и дореволюционных, и Первой мировой войны, Второй мировой войны. Пошатнулась нравственность, мы поплыли. Вот, я думаю, единственный критерий и жесткий стержень, который может сдерживать эмоции человека и отвратить его от скотского животного состояния. Заур Умарович, ваше мнение какое? Каким должно быть идеальное общество Я в Осетии? думаю, я в чем-то продолжу то, о чем говорил мой предшественник. Только я бы, может быть, переформулировал вопрос. Не идеальное общество будущего. К чему нужно стремиться, скажем Да, так? а, наверное, вот в чем мы должны видеть идеал человека самого. То есть проектов будущего устройства было много, начиная там с Томаса Мора, Томмазо Кампанеллы, там много утопических социалистов было в XIX веке, Сен-Симон, Фурье. Ну и тот же Маркс, который обосновывал переход к коммунистическому устройству. Да? То есть здесь и попытка была в нашей стране построить такое справедливое общество. Но мне кажется, вот за всеми этими общественными идеалами забыли о человеке. Вот на первом месте все-таки должен быть человек. Хотя в Человек. Конституции у нас записано, человек, его права, свободы являются видите ли высшей как, ценностью. записать-то можно, да, но, как говорится, гладко на бумаге, да, забыли про овраги. Поэтому нужно, чтобы на деле человек стал целью, как вот знаменитое еще изречение Иисуса, не человек для субботы, а суббота для человека. Поэтому здесь человек должен быть на первом месте, и его интересы, и его идеалы, и так далее, и так далее. Но для этого нужна, конечно, совершенно новая система образования и воспитания личности. И это нужно начинать, конечно, вот с самого, что называется, нуля. То есть это нужно переосмыслить всю систему становления человека. Вы знаете, вот у нас очень много говорят о нефти, о газе, о каких-то ресурсах природных, да? Но, да, и, конечно, там и зарплаты у людей очень хорошие и так далее. Но мне кажется, самое сложное – это воспитать и образовать человека. Потому что самый ценный в обществе, ну, сказать, что материал, наверное, это неудобно, да, слово, но самый ценный, наверное, продукт развития самого общества, если тут опять-таки слово «продукт» употребимо, это сам человек. И, конечно же, именно в сфере образования и воспитания у нас должны быть высококлассные специалисты. И здесь нужно, конечно, все эти программы, которые сегодня вот, существуют, все нужно пересматривать под новые цели, под новые ценности и так далее. И только тогда мы сможем говорить о нравственности, о духовности, о том, что действительно может сближать людей. И еще один момент, я об этом хочу обязательно сказать. Вот у нас многонациональная республика, но люди могут, и сегодня это есть момент, есть понимание нациями, конфессиями друг друга, но что сближает их, благодаря чему они могут вместе решать какие-то вопросы, совместно праздновать, да, и так далее. Благодаря тому, что есть то общее, что их объединяет. Это общее есть, вот об этом Хаджи Мурат правильно сказал, это нравственность, это мораль, это духовность, это уважение к ценностям другого человека, это уважение к другим традициям. Владимир Борисович, какой вы видите модель общества, к которой осетинскому обществу на сегодняшний день нужно стремиться? Ну, опять же, видите как. Вся беседа выстраивалась очень серьезно, очень грамотно, исходя из психологии, социологии. Это абсолютно правильно. А в здоровом обществе и человек, прежде всего, будет нравственно нормальным, хорошим, порядочным, и физически будет состоятельным. Есть очень много мудрых высказываний, и природа не прощает ни глупости, ни слабости. Если общество существует по глупым каким-то рецептам, неправильно ориентировано, то общество разрушительно. Цицерон в свое время говорил, что самое великое может оставить человек на земле? Воспитать хороших детей. Эти все фразы уникальны. Если раньше общество называлось человек разумным, человек назывался, то сейчас человек осознанный, мудрый. Он к этому нужно стремиться. И ситуация уникальная. Кстати, приведу пример. Норвегия считается одной из богатейших стран
на душу населения у них самый большой национальный доход. Причем при всем там считается неприличным демонстрировать свое богатство. Они очень скромно живут. И эта скромность, она как раз признак того, что, значит, человек должен быть счастливым. Французская пословица, если она очень удивительна, то, что человек болеет не от того, что физически он испытывает какие-то проблемы, а от того, что злоупотребляет удовольствиями. За последние 30 лет, уверенно могу сказать, осетинские мужчины умирают раньше, значительно раньше соседних мужчин. Так вот, ни один осетинский мужчина не умер от тяжелого физического труда или от голода. Как раз наоборот, от неправильного питания. Теперь резюмирую эту ситуацию. Я же сказал, человек должен быть осознанный. Уверенно могу сказать, что через 20 лет значительная часть просто и алкоголиков, и пьяниц не будет, и алкоголь практически потихонечку уйдет. Он уйдет однозначно. Уйдут и, значит, и курящие. Они уйдут, следуя закону физиологии и болезней. Потому что то, что вредно, оно само себя изживает. Станет нормой правильное питание. А правильное питание – это нужно в обход супермаркетов. Супермаркет за здоровьем не ходят. Значительное количество людей, деурбанизация произойдет. То есть люди из сел, из городов больших, мегаполисов будут уходить в Как село. мне кажется, этот процесс может быть постепенно, но он идет. Он идет, и это все будет идти. Потом дальше, насчет физической нагрузки. Абсолютно очевидно. Буквально 2 недели назад, это очень важные мысли. То есть правильно ли вас понимаю, Владимир Борисович, нашему обществу необходимо изменить образ жизни? Абсолютно. Я почему говорю? А образ жизни очень сложно изменить, я почему продолжу. Значит, возложение венков было, где в парк репрессированных. Живые свидетели есть. Из 100 учеников, из 4 школ, по-моему, дети были. Человек 10-15 упало. В течение 20 минут. Они постояли немножко, и погода была роскошная буквально. Потому что дети заняты вот этим интернет, крайне физически мало загружены, они на свежем воздухе меньше бывает, чем положено, и питаются вот и пищей из супермаркетов. Поэтому, если мы не осознаем это, то у нас очень серьезные проблемы. Это надо осознавать. Реверанс сделаю главе республики. Посмотрите, какие дороги, посмотрите, ветхое жилье меняется, посмотрите, что делается. Но если вот этого духовного стержня, остова не будет, который формирует именно здоровый менталитет, здоровую духовность, здоровую физику, то ничего не состоится. И, конечно, обливания нужны, вот эти закаливания. Это все обязательно войдет в культуру, потому что сейчас, чем интеллигентнее, грамотнее человек, грамотность, богатство – это не вот, культура – это не вот костюм. Культура – это внутренняя дисциплина, порядочность, честность. И абсолютно правильно Хаджи Мурат сказал о том, что раньше были очень конкретные меры для того, чтобы было здоровье. Сейчас у нас и в школах значительно меньше занимаются физическим трудом. Дети мало ориентированы на создание семьи. Гендерность практически не существует. Если ребенок, девочку растят пацаном, а пацана девчонкой, то это... То есть это очень сложный и серьезный процесс, над которым нужно думать. Вероятно, специалисты, которые закладывают это образование, вот эту систему, программу, они не заинтересованы в том, чтобы Россия развивалась правильным путем. И здесь нужно переформатировать сознание, переформатировать образование по максимуму. Есть еще одна очень удивительная деталь. В скандинавских государствах у детей, родителей детей дошкольного возраста обучают правильному общению с детьми, потому что в этом периоде, в дошкольном, 4-6 лет, организовываются главные контакты, душевные контакты с детьми. А если они в это время уже оторваны, уходят, то они практически уходят навсегда. Владимир Борисович, мы сейчас уйдем на рекламу и потом продолжим наш разговор. Хаджимурат Харумович, мы много говорим о том, о необходимости сохранения национального языка, национальной культуры, традиций, поддержания нравственности, духовности в обществе. А может быть, не стоит чересчур заморачиваться по этим вопросам,
можно приобщаться к какой-то общей мировой культуре, общим мировым ценностям. Там нам могут посоветовать, сказать, как нам себя вести. Можно изучать английский язык, китайский, пристроиться как-то к этой жизни. Вот на ваш взгляд, стоит ли нам вообще думать об этом, об этих вопросах? И нужно ли нам сохранять какое-то свое видение в этих вопросах? Это как раз идеология тех сил, о которых я говорил, которые разбомбили Югославию и полмира. Чтобы унифицировать все, лишить нас разума, лишить нас всего, что мы имеем, что нам дано Господом. Когда ты идешь другим путем, путем чужим, путем уже пройденным, ты никогда не будешь первым. Ты никогда не будешь вторым, ты будешь сатым, тысячным, ты будешь никто. Ты потеряешь свою индивидуальность, ты потеряешь то, что в тебе заложено, божественного. Когда нам навевают вот эти мысли глупые, и мы за ними следуем, мы теряем национальность свою, мы теряем все, абсолютно все. И мы приходим, вот я прихожу к такой мысли, мировая культура. А что такое мировая культура? Чем она лучше, чем наша культура астинская? Или культура другой нации, или культура русская, чем она лучше? Из чего состоит мировая культура? Не из нашей ли культуры? Если нивелировать нашу культуру и культуру других народов, будет ли в выигрыше мировая культура? Не будет никогда. Нас просто дурят вот этими обманками, мировая культура. Если мы потеряем свою индивидуальность, о которой мы всегда говорим, если мы потеряем ту суть, которую несут наши предки, несли наши предки, и которая есть у нас, да, мы меняемся в жизни, мы забываем язык, но ментальность наша остается та, которая нам дана, которая задана, вернее, нам. Сегодня я уже говорил о том, что многие термины надо поменять, и что такое, вот как себя идентифицировать, да? Есть люди, которые по рождению, не буду называть конкретные нации, но чувствуют себя русскими. Он разве не русский? У него мировоззрение такое, он русский. Если человек не знает языка своего, осетинского, но считает себя осетином и патриотом, разве он не осетин? Он выучит этот язык. При его желании, при его патриотизме, дабы какой-то провал, он его выучит. Если нет, он потеряет свою ментальность, мировоззрение, он будет никто. Он не будет частью той другой нации, куда мы стремимся. Хоть он 5 раз выучит английский язык, французский или испанский. Разве человек, уча французский или испанский или английский язык, потеряет свою суть, если он будет иметь в своем багаже астинский язык? Никогда. Астинский язык – основа его логики, основа его «я». Он, забыв его, что бы ни учил, он потеряется. Это будет очередной экипаж, очередной робот в большой очереди вот таких безликих людей, безликих национальностей, безликой массы людей. Мы не должны следовать за кем-то. Мы должны идти своим путем, вбирая все лучшее, что есть у других. Вот это есть мировой опыт. Мы должны смотреть, в чем, что нам дают, как скажется он на нашей нации, на нашей жизни. Пойдем ли мы, вот мы же говорили о духовности, о нравственности, пойдет ли это в пользу нам? Конечно, надо брать. Нет, надо отметать, не задумываясь, кто бы это ни создал. Когда мы говорим о духовности, мы забываем, что может быть не суть, но большой акцент в этой духовности сектор занимает что? Скромность и стыд. А эти понятия, скромность и стыд, они из нашего лексикона же выветриваются потихоньку. Кстати говоря, да, действительно, как мне кажется, очень большой удар был нанесен именно по этим качествам. Их нету. Сейчас этими словами никто не оперирует. Вот это есть повторение мирового опыта. Более того, вот многие насмехаются над этим. Конечно. Вот Владимир Борисович сказал, что гендерные барьеры, в принципе, они разрушаются. Вот когда стоит толпа молодых людей, ты не сразу поймешь, кто мальчик, кто девочка. Не по одежде, по форме, содержанию, по поведению, по крикам, по смеху, по многим таким каким-то маркерам ты не сможешь отличить, кто есть кто. То есть у женщины, у девочки было совсем другое поведение. Присущий девочке. У мальчика был другой, он был активный, он был дерзкий, он был само проявление идти вперед. А сегодня непонятно, кто из них кто. Это есть уже разрушение нашей индивидуальности, нашей национальной принадлежности, нашей ментальности. Заур Умарович, стоит ли нам сохранять свою традицию, культуру, язык? И что будет с нашим обществом, если мы вдруг потеряем язык и культуру? Сразу скажу, что стоит, и попытаюсь это обосновать. Значит, наверное, все люди когда-то посещали зоопарк и видели в клетке обезьян. И чем она смешна, обезьяна? Тем, что она повторяет какие-то человеческие ужимки. Да?
Вот. Поведение какое-то. Поведение человеческое, да, как-то вот эти Вставание ужимки человека. обезьяны, да. Уникальный пример. Но для нас это смешно, правда ведь? Смешно. И я думаю, что вот этим нациям, которым кто-то подражает, живя здесь, в России, вот, я думаю, что англичане смеются над тем, кто им подражает. Американцы смеются над тем, кто им подражает. Потому что они видят в этих людях обезьян. Больше никого они не видят. Вот. Поэтому самое главное, наверное, это остаться самим собой. Говоря научным языком, сохранить собственную идентичность. Самосознание. И самосознание, да. Вот, осознание своей культуры, своих традиций, своих обычаев, Самоценность какую-то. которые насчитывают, наверное, тысячелетия даже, сотни веков. Вот. Поэтому, наверное, это главное. Тем более, да, исходя из религиозной концепции. Значит, если мы из религиозной концепции будем исходить, Бог даровал людям вот это многообразие, и Он им показал множество путей. Если мы будем из культурологической концепции исходить, то на самом деле это же интересно, многообразие культур, столько много народов. И каждый создает свою вот какую-то особую, специфичную культуру, религиозную, этническую и так далее, и так далее. То есть чем ценно общение людей? Тем, что каждый из них сохраняет разнообразие. А чем неинтересна казарма? Тем, что все в одной и той же одежде, и все действуют по команде. Поэтому в казарме жить неинтересно. Интересно жить в обществе. И я думаю, что нам, если говорить об этносах, которые здесь в Осетии живут, ну и осетинам в том числе, конечно, надо сохранять традиционную культуру, и язык, и духовность. В общем, во всем ее многообразии, потому что ведь не только язык является носителем духа, но и все, и поведение человека, и его нравственность, Культура. и его мировоззрение, да, оно все вот наполнено вот этим особенностью. Поэтому, конечно, надо сохранять, иначе мы и выказываем неуважение к своим предкам, а это один из важнейших нравственных показателей вообще человеческого природы, уважение к предкам. Значит, мы не уважаем тогда предков. То, что они создали, эти богатства национальной культуры, мы тогда на все это плюем и говорим, нет, мы хотим быть англичанами, американцами, французами, ну и так далее. Но мы ими никогда не станем. Никогда. Артур, я добавлю одну реплику. Очень хорошо сказал Лавр Умарович. В Коране написано, Господь сказал так, я вас создал разными народами и племенами. Я вас создал разными для того, чтобы вы познавали друг друга, чтобы вы обогащались. Вот нам сказано, для чего мы созданы и как мы созданы. Владимир Борисович, на ваш взгляд, стоит ли нам сохранять свою культуру, свой язык, свою самобытность? И вот вы, как, может быть, как врач, я знаю, у вас много рассуждений есть, к чему приводит потеря культуры, самобытности, в частности, связь вот, культуры самобытности с демографией, с демографическим состоянием общества? Я вам очень интересную сейчас мысль скажу. Мы сегодня в Российской Федерации идут национальные проекты. Там национальный проект «Культура», «Демография», «Здоровье». Но самое удивительное, что вот публикацию я взял «Культура». Но культура-то начинается с семьи. И вот здесь как раз, о чем и Хаджимурат сказал, и Завр сказал, культура – это начинается с семьи. Если в семье неправильно выстроены, прежде всего, отношения между супругами, неправильно выстроена система воспитания ребенка, то и ребенок вырастет непонятно что. У нас значительное количество детей воспитывается без отца. Ситуация уникальная. Есть очень умные книги, которые говорят, что мужчина несет энергию солнца, он постоянно должен давать позитив, защиту и содействовать развитию, экономически развитию семьи. В Татарстане, к примеру, там
женщина должна заниматься только конкретно себе, а мужчина должен заниматься добытчик, организация вот, финансовой поддержки, защиты семьи. У нас сегодня тоже какая-то неопределенность. У нас сегодня на рынках у нас огромнейшее количество товарных площадей, и работают девчонки, мальчишки, и практически вот размыты эти гендерные отношения, о которых я очень принципиально говорю. У нас по уровню образования, это культура, кстати, да, часть образования. Мы в первой десятке точно российских регионов, даже чуть ли не пятой по количеству людей, имеющих высшее образование, то есть диплом. А следовательно, это очень принципиально влияет и на развитие демографической ситуации. Чем более образован, тем меньше детей. При всем при этом экономический базис и все прочее. То есть перспективы нашего народа крайне сложно обозначены и культурой, экономикой, и духовной несостоятельностью семьи. Культура начинается с семьи, а все программы культуры, там музыкальная школа, там театры, там все прочее, это уже другая система. Доказано, что скандинавские страны воспитывают культуру, прививают детям, они вводят не по учебникам учат литературу, там, искусство, все прочее, а вводят детей в музеи, вводят на выставки, вводят на различные презентации, лекции. То есть развитие идет очень в конкретике. Поэтому нам нужно понять, что... Нужно ли нам сохранять традицию? Вот в этом вопрос у нас. И как это связано? Веду к традиции. Связана ли ситуация демографическая, в частности, являюсь с потерей традиций? самым жестким специалистом, если так можно сказать, работающий в журналистике, настаивающим на том, чтобы ревизию провели современной нашей традиционной культуры и верований, потому что они ведут просто к разрушению нашей духовности и здоровья. Та прошлая Великая Скифия, она действительно, скифо-сармато-аланские, они прошли, они оцивилизовывали. Но сегодня у нас сложилась уникальная ситуация. Мы гастрономическими изысками наполнили, с алкоголем, наполнили наши основные такие мероприятия демонстрационные, которые считаются застолье и все прочее. Которые когда-то были духовными. Конечно. И считаем, что это духовность. Это иллюзия, она крайне разрушительна. Поэтому нужно эти вопросы вот выстраивать в таком порядке. Нам нужно пересмотреть и прийти к тому, что лаконичность... В Турции, кстати, осетины отмечают все мероприятия куда лаконичнее, очень скромно, и всегда и детей побольше, и здоровья покрепче. У нас нашим телеканалом был проведен соцопрос. Я попрошу вывести нам его результаты и, пожалуйста, прокомментируйте. То есть только очень коротко, если можно, у нас остается мало времени уже. Итак, нашим телезрителям был задан вопрос, в каком обществе мы живем. И вот какие результаты мы получили. В современном так ответило около 25%, в традиционном так ответило около 15% респондентов. В переходном от традиционного к современному так ответило около 40%. Затрудняясь ответить на вопрос, так ответило 18,6%. Хаджимурат Харумович, как бы вы прокомментировали эти результаты? То есть большинство, это 40 с лишним процентов, ответило, что мы живем в переходном обществе от традиционного к современному. Опять вернемся к тому первому вопросу, который вы задали, опять о терминологии. Что считать современным, что считать переходным, что считать традиционным обществом. Ну вот я склоняюсь больше, наверное, поддерживать то, что у нас переходный какой-то момент. Именно переходный. Переходность или неопределенность? Вот я хочу это сказать. Переходность в том, что мы должны вот сегодня именно неопределенность определиться, а что мы хотим, куда мы хотим идти. Вот если мы сегодня не определимся, то мы будем просто плыть по течению непонятно куда, и потеряем все, что мы имели. Заур Умарович, как бы вы прокомментировали? 40% ответило, что мы находимся в переходном от традиционного к современному обществу, и около 18% в принципе затрудняются ответить на вопрос. Вот как вы считаете, о чем говорят эти цифры?
Цифры говорят о том, что, по-моему, люди даже не поняли, о чем их спрашивают. Потому что... То есть они не подготовлены, чтобы давать Нет, ответ? дело в том, что Вопрос. сам вопрос, может быть, он должен был быть, ну, или по-другому сформулирован. Потому что вот эта краткость, да, формулировок, она не дает людям до конца осознать, а что такое современное общество? И хотим ли мы, например, когда будет в современном обществе, или как вот в западном, да, там, когда навязывают детям в детском саду, значит, гендер, да, другой пол навязывают, или когда у них приняты законы родитель один, родитель два, это мы называем современным обществом. Ну, наверное, тогда нам не надо такого современного общества. Вот. И лучше бы нам оставаться в том обществе, в котором мы сегодня еще находимся, да? От которого мы далеко еще не ушли. Вот. Поэтому здесь вот вопрос, правильно Хаджимурат сказал, вопрос терминологии. Мы должны за каждым словом еще тут раскрыть, а что такое традиционное общество. И, кстати говоря, вот тут сказано о том, что там, ну, застолья и так далее, да. Но, да, есть какие-то вот в этом смысле недостатки, да, понятно. Но ведь традиционное общество не сводится только к застолью, да. Есть ценности, которые, ну, моральные ценности, духовные ценности, которые, да, сегодня во многом утрачены, но все-таки они дают возможность сохранять вот тот стержень связи с прошлым. Их смысл еще понятен. И смысл сегодня еще понятен. Но когда мы перейдем уже к современному обществу, да, когда все подсядут уже, и все ценности будут уже в интернете, в виртуальном мире, то тогда, конечно, уже трудно будет людям объяснять, а что такое, вот, в общем-то, мораль, что такое ценность, что такое духовность, что такое человек. Владимир Борисович, как бы вы оценили результаты социологического опроса? Я разделяю сказанное выше. Ситуация такая, что понятие современное общество очень размытое понятие. Современное общество российское одно, современное общество, я извиняюсь, Нидерландов другое, о чем вот сказал Заур. Потом современное общество. Ну, как мне кажется, большинство понимает именно определенный экономический уровень под современным обществом. Но, видите, экономический уровень, один гражданское общество, другое, там и тут. Поэтому очень важно. Там ювенильная юриспруденция совершенно другая, у нас другой. Поэтому, ну, я склонен считать, что мы действительно в переходном периоде, и слава Богу, как уже было сказано, далеко не убежать от своих традиционных корней, потому что, утратив это, мы становимся просто безликой массой, Иванами, не знающие своего родства. Поэтому история, мы имеем уникальную, мы до конца даже не осознаем, насколько богатую это язык имеем и культуру. Просто мы ее испортили. А они дали очень многих значительных людей, и этот героизм, эти подвиги, они исходят из душевных ценностей, а не из того, что мы не из другого металла сделаны. И это нужно просто вернуть, сохранить и спасти. Я так считаю, и здоровье будет. Раньше, я извиняюсь, в традиционном осетинском обществе по 10-12 детей было, а сейчас 1-2. Деурбанизация должна произойти, и мы должны вернуться к здоровому образу жизни, к здоровой пище, к здоровому физическому труду и культуре языка. Нужно научить детей, значит, ценить время, ценить слово, и ценить возможности. Это базовые позиции. И тогда будет здоровая культура. Спасибо большое. К сожалению, у нас время подошло к концу. Я благодарю вас за интересный разговор. И, конечно, я соглашусь, я думаю, с общим посылом, который звучал сегодня, что мы, в каком бы обществе мы ни жили, как бы мы его ни называли, мы должны сохранять и традицию, и ценности, и мораль, и нравственность, и духовность. Все это является такой основой, на которой будет уже развиваться наше общество, осетинское общество. Это была программа «Неудобная студия». Встретимся через неделю. До свидания.